С 3 часов уже прошло сколько? 7 часов, 4 часа прошло, его нету. Дождь прошел, один, второй. Я говорю, надо вызывать МЧС. Он пошел дальше блукать по лесу, наверное. И на Щегловку вышел. Хотели домой ехать. Ну, вот Я хотели бачу как незнакомый человек возле колодища, набирает воду. Но я Сергею говорю, иди помоги деду. Говорю, это незнакомый дед, говорю, набирает воду. И он пошел, ему помог. И он 2 бутылки выпил воды, тогда мы взяли, его сюда посадили. Ну, посчалили. Спросили фамилию, як Ну, ты, спросил откуда, он, ты, что, и он говорит. Со станции. И он сразу где сказал, жив- что это со где он станции. живет. Я пошел грибы, заблудився. И 2 вот, дня я блужу по лесу. Ну. Він був покусаний. Подруга своему мужику сказала. А мужик это сюда прибег и Павлику рассказал, что дед нашелся. А куда ходили? В лес за грибами? Придем даже, благодарность в редакцию придем. Да. Надо всем. Они помогли. Да, все были здесь. И даже дрон пускали.